По Петербургу шляпки с вуалью шли вы задумчиво, не торопясь, и постепенно менялась реальность, век позапрошлый рисуя для вас. Львы преклоняли пред вами колени, по мостовым экипажи неслись, время лежало отброшенной тенью, не нарушая случайный каприз. Звук телефона, скажите, откуда? В сумку скользнула в перчатке рука, пара мгновений растаяло чудо, встали на место и львы, и века.